Привет, смотрите. Сейчас я сравню Stumble Guys в Роблоксе и в самом Stumble Guys. Ну, то есть нормально для Stumble Guys. Я их сравню. Мне интересно, что получится. Ну, а мы погнали. Что тут у нас? О, я выиграл. Нормально. Ни хрена себе, сколько тут дают за победу. Ой, что там с моим скином было. Ни хрена себе, сколько здесь дают за победу. Аж 100 гемов. Это в турнире был или в обычной катке? Я в шоке. Так. Опа, опа. Не может зайти? Не, играть лучше пойду. Сейчас сыграю и зайду, посмотрю, что там в меню. О, блок дэш, блок дэш. Мой любименький блок дэш. Я люблю блок дэш играть. Я уже 5 раз, кстати, выиграл. Когда я успел? Может, когда-то уже играл? Ладно. Тебе что, куку поехали? Так. А? О. Я думаю, он там с тобой Так. общается. Так. Так. Фу. Это что такое? Что это за тройная стенка? Ладно. А что я летаю? Я космонавт, что ли? Так. Ё-мо! Ой, извините. Нажал. Это что было? Что тут что-то сразу... чё? А чё так легко? Опа. Ах, вот видите, я как космонавт летаю. Я плыву над воздухом. Опа. Опа. Я прохолодил. Ну, то есть через снегу прошел. Ты чё? Куда меня покинул? Ладно, потом сыграем еще в этот. Сейчас. Уф, нормально. Просто хотел порофлить. Ладно, давайте посмотрим, что тут у нас в мини-магазин. Ни хрена себе, обыкновенная кожа какая дорогая. 1400 стоит, ладно. Старое колесо, новое колесо. Чё? Ладно, пофиг. Так. Где мы грибы собираем? Так. Угу. Ищем. Так. Но не вижу здесь, в принципе, ничего такого крутого. Сколько? Так дешево. Вот это вот, особенный вот это. Как вам показать-то? Как сейчас... Ну, короче, вот этот кулак, он стоит всего лишь 4500. Так это дешево. Да, ну, особо-то ничего крутого нет. Сколько шаги стоят? 900, так дорого, ни хрена себе. Самые дешевые шаги стоят 90. О, погнали. Ой, не, я не смогу в это играть. Фух. В обычном Stumble Guys я, конечно, умею играть. Оно даже этот нормально не бьет. Кофейку, ку-ку. Кофейку. Я в самом начале. Я не смогу это проходить. Я, который прошел самый первый. Следим за ними. Ботики. Чё ты на меня смотришь?
Я могу делать снег. Смотрите. Вот. Ой-ой. Плюс 100 и 1 победа. Еще 10 звездочек. Меню. У меня 25 звездочек уже. Я смогу забрать 50 драгоценных камней. О, паркур. Опа. Ну, в принципе, погода это прикольно, но что-то здесь как-то как сказать, с логикой не то что-то. Почему при прыжке мне нужно ждать, чтобы он прыгнул второй раз, а в обычном... Потом я вам покажу, как работает все в обычном стамбле. Вот оцените сами, что... В стамбле вот в таком прыжке ты дольше, вот в таком вот. О! Ой. Это полная жопа. А как? А что делать здесь? Я не могу. А в смысле? Ну ладно. Ну, а мы переходим в обычный стамбул, пожалуй. О, все, мы уже в обычном стамбле. Так, вот скинчик как с того. Ладно. Сейчас выберем нормальный скин. Давайте тогда хотя бы выберем вот этот, наверное, что ли. Ну ладно, погнали. Битва с лайкерами. Антисбег. Короче. Пофиг на название. Просто играем. Меня вообще слышно? Ладно. Нет. Так. Да. Так. Ты немного отвлекся. Вот, смотрите, как работает обычный стамбул. Опа. Нормально. Вот так. Я уже отвык от этого стамбула из-за того, что тот поиграл. Это по сравнению с тем блаженством просто. Смотрите-ка, по-моему, и тот прикольный. Просто, не знаю. Я просто привык уже к этому стамбулу. Очень сильно. Такс. Лазер трекер. Хорошо. Лазер трекер прикольно, кстати. И кто будет благословен, кстати, мы самые любимые. Опа. Уф, нормально. Мама. Опа. Ой, повезло. Просто я смог это пройти и меня как раз ударил. А как бы ударил, я бы... У меня ухо зачесалось, поэтому мне пришлось так просто прыгать. Ребят, я стараюсь не шуршать, но это у меня микро нет, поэтому звуки входят в шуршание. Так, нормально. О, это что? Это бискейс точно. Блин, 2 раза меня подкинули. Закинули? Куда меня закинули? Опа. Точно, сейчас же был Dash Endless, кстати. Неплохо.
Куда? А в смысле я через низ проехал? Так, я беру свои слова назад. В Стамбул-Гайсе тоже логика не такая уж и большая. Здесь хотя бы ты... Здесь хотя бы реально гравитация нормальная есть. А там как будто бы на солнце ты сразу притягивает. Опа! Нормально. Опа, на. Ой-ой-ой. О, видали? Опа. Опа. Ай-яй-яй! Не оттолкнули, ё-моё, ненавижу тебя. Ой, как больно. Не, ну реально. Я уже почти прошел. Я уже почти дошел до следующего. И меня тупо столкнули. Угу. Крутецкая бомба. Ой. Капец. Да. Типа я бежу. Окей. Я буду их толкать. А я получила. Лол. Мне дали ответ. Лол. Я думал, что они обычные лохи, но нет, меня столкнул обычный мистер Стамбл. Оу, ну, да ты... Что через них, а? Я хотел попить конфет, чтобы мне через них кидать. И мне прям не надо... Ну, сказать. Сейчас я вам покажу... Вообще скоро. Когда лазеры все уйдут куда-нибудь. А вот он тот самый пик. Опа! Видали? Сбоку прошел. Ты, конечно, такой себе, но рисковый, кстати. Нужно вот так вот подойти к самому каску и... Ну, он вообще легенький, как по мне. Легенький. Но как-то, знаете, как вам сказать-то? Ух. Блин, я устаю записывать. Поддержите меня лайком. Но все-таки я стараюсь для вас записывать. Те 2 дня, когда я пропадал и не выкладывал ролики, это я просто у меня не было свободного времени. Не было свободного времени. Вообще. Завтра в школу, жаль. Но хотя бы еще 2 дня выходных дали. Нормально. Окей, все, нормально. Так, ну, лазер трейсер, что такое себе. Кстати, меня какой-то мой фан просил, чтобы я ему дал подарок. Но сейчас я ему ответил, и он перестал мне отвечать. Я ему написал. И в Роблоксе уже написал. Он сказал мне в Роблоксе не просил мне дать петов прикольно. Или эпидемов. Я ему готов просто 1 миллиард дать, ну, как бы... А что я ему буду давать, если он не отвечает мне? Ответил бы хотя бы. Сейчас, может, он мне уже ответил? Нифига он мне не ответил. Ну ладно. А если захочешь себе питомцев, ответит. А так не хочешь, значит. Да ну нет. Вау. Прикол. Ой, ладно. Ну его поп. Я проблема пони, кого попытать.
А, я понял. Опа. Ай-яй-яй. Ладно. Выбыл и выбыл. Что тут поделать? Так, ну мы оценили 2 игры. И больше, короче, мне нравится обычный мой Stumble Guys, привычный. Всем удачи, всем до скорого, чуваки.